Не приступает к работе, он никуда не годен. Это же страсть, это же зависит. Ну вот какие мы сегодня, вот глядите на нас. Налей мне 50 грамм спирта, а то мне уколы надо делать, руки трясутся. Ну что это? 50, а после 50, еще 50, а потом еще 50. Разов по 3, по 50, тогда только уже становится в колею. А после обеда уже выходит, уже надо снова, так это весь день в этом пойле. Ну как вот мы живем, вот глядите. Потому что не причащаемся, в храм не ходим, Бога не ставим впереди, ну, не чтим праздник, не крестим стола, не читаем «Отче наш» Богородиц, живем не в Боге, у телевизора все время. А что такое без Бога? Что возле хорошего? Конечно, причастие укрепляет человека, не ленитесь, покуда литургия есть. Это час, который вы постоите от благословенного царства до Отче наш. 30 минут, 35, где 40. И уходите на свои дела. У вас литургия будет. Я ничем не замечу, если сутки промолюсь. Когда она прекратится, роса и дождь на землю. Как привели пророки. Как велика она. Сие творите, в мое воспоминание наказал нам Господь. Пользуйтесь этим. Конечно, где вас 5000, там, конечно, не причастишь каждый день. А где вас пяток, так тут можно причаститься. Так вот и езжайте там, где есть возможность.